Уважаемые жители Змеевского района, дорогие земляки, я от всей души поздравляю вас с наступающим 2017 годом и Рождеством Христовым. Уходящий год принес нам много побед и немало разочарований, реализацию старых замыслов и планирование новых задач. Но самое главное, что мы вместе с вами, своим усердным трудом, а также активной жизненной позицией, смогли добиться малых и больших побед, а значит улучшить нашу родную змеевщину. С уверенностью могу сказать, что большинство задач, поставленных нами в этом году, было выполнено. И я обещаю, что наша работа в сферах образовательной, медицинской, социальной, спортивной, культурной продолжится. Уважаемые змеевчане, в эти праздничные дни я желаю вам крепкого здоровья, семейного счастья, любви, взаимопонимания, мира и достатка нам и нашей Украине.